более комфортно общаться. Меня зовут Маша. Я сегодня буду вам рассказывать про такую... такой проект, не проект, а организация. Сегодня я буду рассказывать немножко про свою мечту. Я вам представляю, что очень очень люблю людей. Я люблю вообще страну, все то, что делают в жизни. Я встречаю, мне повезло, что я езжу по разным городам, по разным регионам, могу там встречаться общаться с прекрасными людьми. Здесь. И сегодня я хотела бы вам рассказать немножко про инициативу. Сейчас попробуем. Да, Отлично. Я сама из Заброжья. И уже какое-то время я живу в Киеве. До этого я путешествовала по странам, училась в страну, И В какой-то момент я приняла решение вернуться в Украину для того, чтобы делать то, про то, что я сегодня вам буду рассказывать. Именно потому, что я так сильно в это поверила и влюбилась, что мне захотелось попробовать это реализовать. И прежде чем я начну вам рассказывать про свой проект, так, я расскажу вам про стены. Вот видите, эту фотографию, это такие обычные стены, которые я помню в своем доме, где я жила, где-то там 17 лет в Запорожье. В общем, стены моего дома примерно все время так выглядели. И за все эти э, подъезды, например, вот ты заходишь в школу, выходишь, подъезд такой, все ничего не изменилось за 17 лет. И за все это время у меня вообще ни разу не возникало мысли о том, чтобы эти стены каким-то образом изменили. Что я, маленькая девочка, могу что-то сделать, для того, чтобы в моем подъезде стало жить лучше, лучше, приятнее, просто приятнее выглядеть. И сегодня я расскажу вам про людей, которые меняются. Но стены прежде всего не такие физические, а стены нашего сознания, стены нашего понимания, стены нашего отношения и взаимодействия друг с другом. А, этот проект называется Дывовыжнев. Это наш первый-первый логотип. А, когда у меня возникло это понимание того, что мне хотелось бы работать с двовыжными людьми, что у меня возникло осознание того, что их в нашей стране на самом деле очень-очень много я не могла там несколько дней вообще прийти в себя, я с блокнотом ходила, все записывала, я нарисовала этот э, логотип просто красками, руками, и я его просто увидела. А, но когда у тебя возникает идея что-то сделать, вообще не факт, ты это сделаешь. У всех у нас есть просто миллион идей, и какие-то из этих идей даже вообще просто гениальны. Но пока вы не начинаете реализовывать свою идею, идея остается просто мыслью, вот а не что. А, и поэтому я выбрала стратегию, что вместо того, чтобы разрабатывать вообще идеальную стратегию, вот ну, что бы мы делали, а кто мы такие, я взяла и просто начала маленькими, но конкретными шагами идти к реализации своей идеи. А, это было три года назад. Три года назад было только вот этот логотип «Я». А, и больше ничего. И вот это желание, делать классное для своего города, для своей страны. А что найти и объединять для людей, которые не жалуются, что все у нас в стране сразу, плохо, не то, не так, что кто-то президент, нам еще кто-то должен нам что-то, а которые берут просто и не выбрасывают мусор мимо мусорка, да? которые берут просто и здороваются со своими соседями. Которые говорят, что это такое маленькое? У меня тогда не было понимания того, что это все вылится. А, ну, я написала в Фейсбуке, что ребята, ищу людей, которые бы хотели со мной делать вот этот проект. А, и на протяжении целого месяца я ходила почти каждый день, встречалась с разными людьми, общалась с ними, рассказывала, что это будет за проект, там, ла та, та, та. вот. И люди смотрели на меня чуть-чуть так странно и говорили, что я тогда училась в Швейцарии. А Энн эм говорит, боже мой, ты приехала со Швейцарии, будешь мыть подъезды. Какой капец, вообще, чему тебя там научили? Говорит, да это не про подъезды, это совсем про другое. И через э, месяц таких поисков я нашла одного человека, который сказал, что я с тобой, давай попробуем. И мы, э, что мы сделали, мы собрали просто, написали пост в фейсбуке, что приходите, будем убирать вместе лес. Лес, который недалеко от того места, где я жила. И э, мы с вот этими она стала соосновательницей тоже нововыжных. она мы с ней пришли не вдвоем на это мероприятие, она же пришла, аж 8 человек, мы были очень горды этим, собрали все там, собрали 50 мешков мусора, а в конце, когда мы общались с людьми, люди сказали, о, так, так круто, такое классное ощущение, чтобы что вы что-то сделали полезное, когда будет следующее мероприятие такое? Я говорю, а, в следующем будет, приходите, приходите. В общем, мы начали-начали-начали организовывать такие абсолютно простые-простые акции, которые бы меняли э, наше, наше, прежде всего, окружение и показывали бы другим, как это можно сделать. мы начали красить лавочки, э, взялись потом чуть попозже на ступеньки. Это был просто в парке огромные-огромные ступеньки. Э, сам парк был довольно заброшенный, и мы как было бы классно, если бы там что-то э, сделать яркое. И мы решили, что мы можем это сделать. Мы такие две девочки, которые ничего не урбанисты, не художники, и особенно не строители, решили, что хотим изменить свой город лучше. И вот те ступеньки, которые у меня, к сожалению, сейчас нет еще но вот вы смотрите, там куча всего, там это краска, это же какие-то ресурсы, это же где-то надо найти. Даже если вы когда-нибудь организовывали акцию по уборке мусора, например, вы понимаете о том, что да, уборка мусора, хорошо, кто будет вывозить этот мусор, где взять мусорные пакеты, а где взять перчатки, где взять краски, где взять кисточки. А у нас не было никакого финансирования на протяжении двух с половиной лет. И мы за это время организовали более чем 30 разных социально-ответственных мероприятий. А как мы это сделали? есть такая простая, простая штука, как ну, вы, наверное, слышали, у краудфандинг, краудсорсинг. это когда, простыми словами, это когда ты пишешь в Фейсбуке, я хочу посадить дерево, но у меня нет дерева, нет лопатки, нет ребенка. У кого есть дерево, лопаты, лед? и поверьте мне, что такие люди находятся, что, то есть это первое, можете, можете просто объединяться, у каждого из нас есть разные ресурсы, можем использовать для того, чтобы менять свои города. Второе, что вы можете сделать, вы можете мыть с этими ступеньками. На вот эти ступеньки пошло 50 литров краски. Мы взяли, звонили 15 компаний, которые производят краску. И сказали, ребята, у нас есть идея, мы хотим сделать эти ступеньки, классно, только у нас ничего нет, кроме идеи. Даже мне так, не у нас все есть, кроме краски. А, они говорят, ну хорошо, говорят". ну, в общем, одна компания дала нам бесплатно 50 литров краски, и мы смогли реализовать вот этот проект. потому, mm -hmm. это что иногда мы зацикливаемся на том, что нам нужны деньги, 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 ресурсы. А ресурсы иногда вот перед нами. У вас в городе 100% есть какие-то производители, что вы делаете в бизнесе. Общайтесь друг с другом, узнавайте и пробуйте. Э, не только если какие-то гранты, там, ресурсы, которые доступны уже более устойчивым организациям, а что-то такое очень простое э, и то, что есть у вас в городе. Э, мне хотелось бы очень много вам всего рассказать, но, к сожалению, я не успею, я попробую очень быстро. Э, мы э, взялись за такую стратегию, что, во-первых, мы выбрали не на насильницу, ненасильственную коммуникацию, то есть мы никого ничем не убеждаем, никого не заставляем, мы просто делаем, тот, кто хочет, тот присоединяется. И тогда мы были такими себе, знаете, волонтерами, пионерами, которые, вау, давайте все делать. А через какое-то время мы поняли, что люди нас любят, люди нам хлопают, но только мимо вот так аккуратненько, чтобы красочка их не задели, проходят, и никто не присоединяется. Когда мы сели, начали придумывать там, свою стратегию, уже постепенно начала формироваться команда, люди начали приходить, объединяться, что-то кто-то приносил, приносил. Эм, ну, команда очень органически начала формироваться. Ээээ, и мы поняли, что мы хотели бы искать какой-то креатив эээ, в абсолютно простых вещах. И мы начали креативить. это лифт, обычный лифт, вот это то, что было до, это то, что стало после. Вот зайдите в любой лифт и задайте себе вопрос, и заменить в этом лифте. У меня тогда вообще поехал мозг чуть-чуть, потому что э, я ничего не представляю, что можно изменить в лифте, особенно если у тебя нет денег, нет ресурса, ничего ну, у тебя нет, и ты еще не понимаешь, почему, как это все обустроено. А, что мы сделали? Мы пошли в строительный магазин и купили там самоклеющуюся бумагу. Вот эти, знаете, какие? Аракал. купили обычный аракал одного цвета и попросили нашего это то, что мы что-то начинаем, от... а люди, может быть, знаете, в вашем там доме, вот представьте себе, вы сидите и думаете, блин, я один, ну что я один могу, я ничего не буду делать. И тут уже ваш сосед сидит и говорит, блин, я один, ничего не буду, не, не буду начинать. Кто-то должен сделать вот этот первый шаг, кто-то должен, дать подвести доверие. И начинает вас абсолютно чудеса, когда вы там что-то сделали у себя в доме или в парке, Тут приходит через какое-то время, кто-то начал уже собирать обработанные батарейки, кто-то покрасил там ступеньку, кто-то кто починил что-то, и тут такие волны позитивных изменений, которые мы пытаемся запускать вот, в сообществе, показать, что это нормально, это круто. Что быть ответственным это не что-то такое чрезвычайное. Это абсолютно это должно стать нашей реальностью, нашей нормой, если мы хотим жить в лучшей стране. Мы начали писать такие вот инструкции, пять простых шагов, как изменить свой лифт, их все лайкали, никто ничего не делал. А дальше мы начали целый месяц рисовали генотика, который бы рассказывал людям какие-то те же самые инструкции, но уже как генотик, тоже все лайки, никто ничего не спрашивал, никто ничего не делал. А потом мы э, начали снова анализировать, задавать себе вопросы, почему это происходит. И мы сделали такие вот девушные блокнотики. Я вам покажу, как они выглядят. Я принесла несколько штук. Это для вывышенной блокнотики, фактически то же самое, что мы э, рассказывали людям раньше, но мы запаковали все эти инструкции, все наши ценности в обычный блокнот. Да, казалось, блокнот, ничего такого. А на самом деле в этом блокноте все те же инструкции, да, и какие-то наши там, какие-то там бюджет участия, что это такое, что такое активная громада, что такое там децентрализация, что такое быть классным соседом, я потом передам вы сможете посмотреть. И люди начали собирать, но им хотелось дарить блокноты. Ты пока пишешь, то у тебя что-то, какие-то вещи, которые в этом блокноте есть, они у тебя откладываются. И таким способом мы, креатив... довольно креативный способ, начали запускать вот эти... А задай себе вопрос, а задумайся, а почему так? А что я могу изменить? Дальше мы запустили в Facebook, и мы всегда, когда берем какое-то, например, изменение публичного пространства, да, а мы его там сами или люди нам предлагают, этот мост под шляпкой э -э в Киеве, довольно заброшенное место. И мы, что мы сделали? Мы в Facebook запустили три слизы. Сказали, люди голосуют. Выберем, такой и э, такой и будем делать с вами. Вот, что-то началось. Это уже было недавно. Э, у нас сейчас в Фейсбуке тогда было где-то 7 тысяч э, фолловеров, этих лайкеров. Э, и охват поста с этими эскизами у нас был 50 тысяч. У нас было 700 комментариев. Куча киевских э, СМИ написали про то, что вот идет такое голосование. Мы думаем, все, надо покупать 500 кисточек, 500 красок. Придет сколько человек, мы не знать, что с ними делать. А, как вы думаете, сколько пришло человек на мероприятие? <связь> <связь> Пять. <в> <связь> <связь> вот. Но это все равно был довольно креативный способ, с помощью которого вы можете рассказать людям про то, что вы делаете и включить их в процесс. Хотя он не гарантирует включение проблема ну, физическое, когда люди с другой Но не расстраивайтесь, это нормально, еще два, три потом больше. И потом уже люди будут когда... yeah, yeah, время, да? а, когда люди уже будут спрашивать, а кто это делает, а что это делает, они же будут вас узнавать, будут... И, ну, они... будут проще присоединяться к вашим таким вот акциям. Но это потому, что у нас вышло. А, опять же, ни художники, ни урбанисты особенно не понимают, но это точно лучше, чем то, что там было раньше. Знаете, как мы это нанесли рисунок? Вообще есть два крутых способа. Первый способ через проект. Вы просто проектируете рисунок на стену, и все. И все приходят и начинают это перерисовать. Мы вот с локализацией делали этот пешеходный переход. Э и принимало 200 человек участие, просто приходили прорисовывать, потому что это просто, это как раз раздражь. А второй способ этосторонний скотч. Мы точно так же делали трафареты на ступеньки, наносили, просто скотч Вы размещаете, и люди потом приходят и разрисовывают это все. И это все. А, так, что-то заело с фотографией, но не страшно. Э, про креатив. Э, мы недавно организовывали такой фестиваль социальных... Э, социальных супергероев в Запорожье, и этот фестиваль был там было куча-куча супергероев. Э, мы хотели показать, что каждый человек может быть супергероем своего города. И для того, чтобы рассказать людям про это мероприятие, во-первых, у нас по району ходили супергерои, люди просто в костюмах супергероев, которые рассказывали: приходите, вот у нас будет Спайдермен, который будет. просто ну, супергерой прилетел с планеты там какой-то там вот он придет и будет, будет с нами делать что-то классное в городе и люди ну, что это искренне это по-настоящему это не стандарт. и дальше мы например писали очень долго на нашем сайте там ценности для нас это основа вообще всей нашей деятельности но ценности, которые написаны словами, просто висят у вас там на сайте, на страничке. Может быть, люди не до конца это понимают, они, они это не, не интересно. Поэтому мы разработали такую серию слайдов, что такое будто бы выше, которая демонстрирует просто вот эти все ценности, которые мы, ну, которые мы транслируем. Это одни из ступеней, которые тоже мы делали в Киевском парке. Тут был что э, это делали мы уже не сами, а мы э, нашли компанию, бизнес-компанию, на которой мы, мы стали потом организовывать такие социально ответственные корпоративы, когда компания, вместо того, чтобы поехать выпить на кораблике на свой корпоратив, они едут и что-то крутое до своего города. А, они тут убирают мусор, красят, ремонтируют, садят цветы, они еще платят за организацию такой штуки, там деньги, и эти деньги мы потом вкладываем дальше в нашу деятельность, в эти проекты, которые мы делаем. сейчас наша миссия – это развитие социальной ответственности. то есть мы, хотим показать людям, как вот такими простыми конкретными вещами, не жалуясь, не жда, можно самостоятельно сделать нашу страну лучше уже сегодня. И чем больше будет таких вот действий, чем больше будет таких двулыжных, невероятных людей, которые сейчас как бы странные, да, немножко. Но на самом деле это абсолютно не странные люди, это люди, которые есть основой нашего государства. И как мы сейчас работаем в новых городах? Вот в этом году, ну, мы два с года, уже бы сказала, мы работали только в Киеве, у нас была команда из пяти человек. А у нас не было никакого финансирования, а в этом году мы получили свое первое финансирование, которое позволило нам... финансирование я имею в виду от международного донора, которое позволило нам уволиться из своих основных работ и заняться деловышними, вот на полную-полную катушку. И сейчас мы работаем в пяти городах активно. Это Запорожье, Днепр, Киев, Северодонецк, Мариуполь. И плюс, мы, вот, когда нас зовут, Мы приезжаем и делимся опытом, рассказываем, что, как, почему мы это делаем. Когда мы заходим, еще в нас уже 13 человек, у нас есть свой офис, знаете, когда ты начинаешь реализовывать свою мечту там, с уборки мусора, а теперь ваш офис, у тебя в квартире есть кафешка, а потом ты в какой-то момент заходишь, и у тебя есть стол, у тебя есть стены, которые ты можешь пощупать. Это абсолютно невероятное вообще, путешествие и ощущение. И как мы сейчас работаем в городах, для нас очень важно вовлечение, максимальное вовлечение людей в нашу деятельность. Мы не приезжаем и не рассказываем, как жить людям в этих городах. все это прекрасно знаем. Мы делимся своим опытом, ресурсами, вдохновением. А уже вместе с людьми мы делаем какие-то вместе проекты. А сначала мы делаем формальное обговорение, вот так собираемся, обсуждаем, какие проблемы, что как делать. Потом мы делаем небольшую дружную тусовку. Это когда мы берем публичное пространство какое-то и вместе с людьми его трансформируем. Но самое главное, это не публичная трансформация, а самое главное, это стены, которые мы меняем, а именно люди, которые приходят на такие вот мероприятия. Значит, мы делаем уже более такие широкие, яркие фестивали, которые направлены на более широкую массу людей, показать им, как может быть, силу, ну нашу с вами силу, и потом мы делаем уже более такие образовательные штуки, когда мы людям там, рассказываем, которые потенциальным лидерам, да, которые смогли бы сами уже объединять вот так мнение а людей вокруг себя, да? мы им вот, рассказываем там про проектный менеджмент, как я свою идею, э, и выглядит это все, ну вот так, это автоматическое уборение, не запорожье дело, просто соседи, которые обсуждают, чтобы мы могли изменить. Это наши какие-то выдвижные бе тусовки уборка мусора, покраска, и, ну, не важно, абсолютно не важно, что это. А дальше у нас идут фестивали, это фестиваль в Северодонецке, мы сделали там акцент на научную плюс социальную тему, а, и люди приходили, могли познакомиться с социальными проектами, которые уже есть в Северодонецке, а поставили какие-то научные эксперименты, там было куча детей, куча людей, и мы, в общем, просто, э, скажем, в такую простую э, форму мы дали тот контекст, те, те смыслы, которые мы хотим донести до людей. А, и здесь я хотела бы показать видео, но, наверное, мы уже нет времени, да? Покажите. Показать? Сколько минут? Три а, минуты видео. А, я там загружала НТ-шку, если сможешь открыть. Да. Значит, это мы делали в за Запорожья. Вот тут у тех супергероев. У нас был юрист Бэтмен, который рассказывал людям, как функционируют местные горсоветы. А, и я хотела бы просто вам передать атмосферу этого мероприятия. Thank <laughs> はい。 там 15 человек примерно есть, и уже буквально скоро они будут презентовать свои идеи. И суперсила этого проекта, это его команда, это те люди, которые готовы, надо копать, или копать, надо стратегировать, стратегировать, работать без зарплаты, окей, поехали, это очень-очень прекрасные люди, мне очень повезло, что я с ними работаю, и... Ну, я очень хотела, чтобы вы с ними тоже познакомились. Вы можете найти нас там в Facebook и ВКонтакте. Вы можете добавлять в друзья, писать, спрашивать. Если у нас будет время, возможность, мы вам будем содействовать в реализации ваших каких-то желаний. И просто закончить я хотела бы эту презентацию о том, что э, вот эти стены, которые, да, там, прежде всего в наших головах, вот эти барьеры какие-то, слова других людей, это не получится, ничего там неправильно, не то, не туда. Вот если оно у вас где-то внутри резонирует, если оно вам вот это дает ощущение, типа вот эта батарейка, что ты когда про нее рассказываешь, да, она тебя сама перезаряжает, просто попробуйте это сделать. Но вы ничего не потеряете. Ну пусть вы вообще все сделаете неправильно. Вот все пойдет вообще так. Это будет ваш опыт, который никогда никуда от вас не денется. И на основании этого опыта вы потом дальше сможете делать что-то другое, может быть, совершенно другое в вашей жизни. Вот. Поэтому я вам хотела сказать, что не останавливайтесь на мечте. Здесь есть, я уверена, что даже в этом зале есть огромное количество ресурсов, и я хотела бы вам пожелать удачи. Если у вас будут какие-то вопросы, то обращайтесь.